Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля. Мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков, гостей на своем канале, а также своих постоянных зрителей, подписчиков, подписчиц, мастеров, мастериц. Я сегодня к вам с ниточками, с которыми мы уже работали. На канале есть узорчики с такими ниточками. Ну и с новым узорчиком получается. Сразу акцентирую ваше внимание. Вы берете пряжу любую, какая у вас есть. Вяжите любой пряжи, не только такой, которую показываю я. Узорчики универсальные. А я, в свою очередь, рассказываю о пряже, которой буду непосредственно сегодня работать. Итак, новички, кто еще не знает, что за ниточки? Нака, махер, деликат. По составу смотрим. Получается здесь 5% махера, 10% шерсти и 85% премиального акрила. Вот такой вот акрил. Цвет на камеру передается, как он и есть. Надеюсь, правильно прочитаю. 60, так, сейчас сфокусируется, 64,91. Нам советует производитель. Говорит, берите крючок номер 4, для того, чтобы у вас все получилось. Я, в свою очередь, буду брать крючок номер 3, потому что данную пряжу я вязала таким крючком. Меня, в принципе, все устроило. Дальше. Моточек получается в 100 граммах. Здесь, смотрите, 500 метров пряжи. То есть толщина ниточек. Вы, в свою очередь, точно так же изучаете аннотацию к своей пряже. Подбираете крючок, потому что самое главное. И у вас все получится. Ну что, свяжем? Итак, раппорт сегодняшнего узорчика равняется 3 петельки. Давайте я наберу, например, 10 раппортов. Это получается 30 воздушных петелек. И еще 2 петельки справа и слева, для того, чтобы узорчик ровно, красиво закончился. То есть 32 воздушные петельки набираю я. Ну, а вы, в свою очередь, набираете, сколько вам удобно. Итак, все как всегда. Петелька фиксации. При наборе петелек мы ее не считаем. А теперь я набираю 32 воздушные петельки. Поехали. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 и 32. Вот мой будущий образец. Далее смотрите, как и в многих узорчиках, делаю вспомогательный ряд, состоящий из столбиков с накидом. 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Отсчитываем от крючка 5-ю петельку. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. В 5-ю петельку ныряем, вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. 2, 2. Столбик с накидом. Накид. В следующую петельку цепочки нырнули, вытянули ниточку. 2 петельки, 2 петельки. И так далее. Ныряем в каждую петельку цепочки. Провязываем столбик с накидом. Сами себя контролируем. Количество столбиков у вас должно получиться ровно столько, сколько вы набрали петелек в цепочку. То есть, если я набрала 32 воздушные петельки, у меня должно получиться 32 столбика с накидом. Несложно, да? Итак, 3 первые петельки подъема, которые мы делали, это тоже имитация столбика с накидом. Считаем за столбик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 столбиков я уже провязала. Давайте самостоятельно до конца ряда. В конце ряда встречаемся и продолжаем наш узорчик. Несложно, у вас получится. Давайте. Так, смотрите, вот провязали наши столбики, все ровненько, аккуратненько. Теперь приступаем непосредственно к узорчику. Для начала делаем 4 воздушные петельки подъема. 1, 2, 3, 4. Поворот. Теперь будьте внимательны. Делаем 2 накида. Смотрите, пропускаем 2 столбика. 1, 2. И в 3-й столбик нырнули, вытянули ниточку, провязали по 2 петельки. 2, 2, 2. Получается столбик с 2 накидами. Воздушная петелька. Опять 2 накида. Возвращаемся назад на 2 столбика. 1, 2. Ныряем в верхушку этого столбика. Точно так же вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2. Вот. У нас получается вот такой вот крестик. Угу. Далее опять сразу же 2 накида. Вот мы этот столбик провязали. От него отсчитываем 2 столбика. 1, 2,
третий нырнули, провязали точно так же столбик с 2 накидами. Воздушная петелька, 2 накида, опять возвращаемся на 2 столбика назад. Раз, два. Вот так вот захватили, вытянули ниточку, взялись поудобнее и провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. То есть у нас получается вот такие вот крестики. Не сложно? Не сложно. Опять 2 накида, пропустили 2 столбика, в третий нырнули и точно так же провязываем очередной крестик, состоящий из 2 столбиков с 2 накидами. Воздушная петелька, 2 накида, раз, два, шагнули назад и точно так же провязываем столбик с 2 накидами. Все. И вот так вот вы шагаете, провязываете вот такие крестики до конца ряда. Не сложно? Не сложно. Давайте до конца ряда самостоятельно. И в конце ряда я вас встречаю. Посмотрим, что получится. Давайте. Так, смотрите. Вот крестики готовы. Ряд практически до конца провязан. Почему практически? Я хочу показать, как заканчиваем ряд. Вот, провязали последний крестик и остаются 3 петельки подъема. Накид. Ныряем в третью петельку подъема, вытягиваем ниточку и провязываем столбик с накидом. Но смотрите как. 1 петелька, 2, 2. Все, наш ряд закончен. Далее смотрите, 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. По узорчику еще одну воздушную петельку сделаем. Итого 4 воздушные петельки. А теперь смотрите. Накид. Вот у нас с вами крестик. Так? И между столбиками мы делали одну воздушную петельку. Помните, да? Вот мы в эту арочку ныряем, вытягиваем ниточку, провязываем 2 петельки, стоп, накид. Опять в эту же арочку ныряем, вытягиваем ниточку, провязываем 2 петельки, стоп, держим на крючке. Накид, опять нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп. И теперь все 4 петельки мы с вами провязываем. Оп, вот такой вот пышный столбик у нас получается. Далее 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Перепрыгиваем к следующему крестику. Именно вот в эту арочку. Нырнули. Точно такой же пышный столбик провязываем. То есть 3 столбика с общей верхушкой. Раз, накид, сюда же. 2, накид, сюда же. 3. Все 4 петельки провязали вместе. Оп. Угу. Вот так вот. Опять 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И переключаемся к следующему крестику. Вот наша арочка. Не заблудитесь, ее хорошо видно. Раз, накид. 2, накид. 3. И теперь все 4 петельки вместе. Оп. Понятно? И так далее до конца ряда. Вот такой вот несложный ряд. Получается 3 столбика с общей вершиной, верхушкой, да, и 3 воздушные петельки. 3 столбика с общей верхушкой, 3 воздушные петельки и так далее. В конце ряда я вас встречаю. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот наши столбики практически готовы. Как мы заканчиваем наш ряд? Мы после последних столбиков с общей верхушкой провязываем всего лишь только одну воздушную петельку, накид. И помните, у нас здесь было 3 петельки подъема. Так вот, в третью петельку подъема ныряем и провязываем обычный столбик с накидом. Все, есть. Далее опять делаем 4 воздушные петельки. Раз, два, три, 4. Поворот. Дальше смотрите. 2 накида. Ныряем, получается, вот в арочку, которая идет после столбиков. В арочку нырнули, вытянули ниточку и провязываем столбик с 2 накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Воздушная петелька. Опять 2 накида и возвращаемся обратно вот в эту арочку, которую мы пропустили. Я так вот сзади возвращаюсь, мне так удобнее. Вытягиваю ниточку и провязываю по 2 петельки. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. То есть у нас, получается, сформировался еще один вот такой крестик. Опять 2 накида. Пропускаем наши столбики с общей верхушкой. Вот в арочку ныряем и провязываем точно так же. Столбик с 2 накидами. Воздушная петелька. 2 накида. И возвращаемся вот в предыдущую арочку. То есть формируем опять крестики. Поняли, да? И провязываем столбик с 2 накидами. Так. И вот так. Поняли, да? То есть получается в данном случае у нас крестики будут вот
над, получается, вот этими столбиками. Мгм. И опять точно так же в эту арочку провязали, вернулись в эту арочку, провязали столбик с 2 накидами. В следующую арочку провязали, опять вернулись. Понятно? В следующую вернулись. Все, и у вас формируются вот такие крестики. Все, давайте до конца ряда. В конце ряда я вас встречаю. Договорились? Давайте. У вас получится. Так, смотрите, вот очередные крестики практически готовы. Как мы заканчиваем ряд? Точно так же, как и в предыдущем ряду, где у нас были крестики. Делаем накид. Вот у нас, получается, были петельки подъема. Так, мы ныряем в нашу третью петельку подъема аккуратненько и провязываем, смотрите, вначале одну петельку, потом 2, 2. Все, наш ряд закончен. Далее 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. Одна воздушная петелька по узорчику. Теперь смотрите, делаем накид. И вот там, где наш был крестик, где наша арочка, да, вот воздушная петелька, ныряем в эту арочку и провязываем один столбик с накидом. Оп. 2 воздушные петельки. Перепрыгиваем в следующий, получается, крестик, в следующую арочку. Нырнули и провязали один столбик с накидом. Есть. 2 воздушные петельки. Опять в следующий, получается, крестик, нырнули и провязали столбик с накидом. Есть. Видите? Вот. И у нас формируются вот такие вот окошечки. И так далее. Провязываем до конца ряда. 2 воздушные петельки. Опять наш крестик нырнули. Провязали столбик с накидом. Несложно? Несложно. Идем гуляем, что называется, по крестикам. Давайте до конца ряда провязывайте такие окошечки. В конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите. Вот наши окошечки готовы. Так, ничего сложного. Как мы заканчиваем ряд? После столбика, который в крестике, да, в арочке, мы делаем всего лишь одну воздушную петельку в конце ряда, накид. И помните, у нас здесь было 3 воздушные петельки, в третью воздушную петельку нырнули и провязали столбик с накидом. То здесь такое как бы окошечко будет узенькое, да, назовем так его. Далее, смотрите, опять 4 воздушные петельки подъема. Раз, два, три, 4. Поворот. 2 накида. Теперь смотрите, получается, мы, вот наша арочка раз, арочка 2. В следующую арочку во вторую нырнули и провязываем столбик с 2 накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Воздушная петелька, 2 накида. Возвращаемся в первую арочку. Вот так вот свободно. Раз, нырнули и провязываем точно так же. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. То есть мы формируем очередные наши крестики. 2 накида. Опять следующий, получается, арочку ныряем и провязываем столбик с 2 накидами. Есть. Воздушная петелька. Опять 2 накида. Возвращаемся обратно. Оп. И провязываем столбик с 2 накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Поняли, да? Вот. И то есть вы опять начинаете формировать точно такие же крестики, которые у вас были в самом-самом первом ряду. Понятно? То есть получается раппорт нашего узорчика. Раз, первый ряд, второй ряд, третий ряд, четвертый ряд. Дальше повторение идет опять. Первый, второй, третий, четвертый. Первый, второй, третий, четвертый. И все. То есть ничего сложного нет. Я для тех, кто умеет вязать по схемкам, я прикладываю сюда схемку. Единственное, заметьте, что я крестики провязываю столбиками с 2 накидами. Понятно? Естественно, что получается самые первые воздушные петельки подъема я делаю по схемке написано 3, нарисовано, я делаю 4. Все, остальное получается по схемке. Единственное, что могу предложить вот там, где окошечки, да, вы можете провязывать все полностью столбиками, то есть без окошечков. Ну, посмотрите схемку, определитесь. Те, кто умеет читать, разберутся, схемка легкая. Кто не умеет читать по схемке, посмотрите. Мы уже провязали, да? И вы увидите, где какие столбики находятся, как крестики провязываются, как они отмечаются, где находятся столбики с общей верхушкой, воздушные петельки. И вы сразу убедитесь, что читать по схеме несложно. Давайте увеличим наш образец на несколько рядочков, посмотрим, что в итоге получится. Ну, получится интересно. Все, встречаемся через несколько рядочков. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков, а вернее провязала 3 вертикальных раппорта. Вот что по итогу получается, совсем несложно, очень быстро. Видите, сколько много воздушных петелек, поэтому свяжется очень быстро. Что это будет? Ну, я, конечно, рассчитывала на палантин. Так? Вы можете брать
например, данный узорчик для летних ниточек, это будет у вас очень шикарный топик. Ну, конечно, та часть, которую можно открыть, да. Это можно узорчик также и в юбочку, в летнюю, почему бы нет. Этот узорчик можно различные там парео, например, да, накидочки. Когда демисезонная пряжа шарфики, почему бы нет. Когда зимняя пряжа шарфики, очень интересные жилеточки, допустим. Да. Ну и что они дырявчатые, да. Зато смотрите, как будет интересно, так скажем, для декора, копилочку ваших узорчиков. Легко вяжется, очень понятно, очень доступно. Можете брать любую пряжу, можете секционные попробовать, можете из меланжа, можете даже несколько рапортов, да, раппорт одним цветом, раппорт другим цветом, третьим цветом. Почему бы нет? Вы большие дизайнеры, как вы видите, так и хорошо. Правильно же? Вот. Вот такая красота. В моем случае красота так вот практически не тянется. Вот так вот она, конечно, очень хорошо тянется. Давайте замерим. Я, получается, набирала сегодня 32 воздушные петельки. Если, например, моя пряжа, мой крючок, моя плотность вязания, ну вот интересно же, да, сколько это будет сантиметров. Это в моем случае вот, ну, 15,5 точно сантиметров. И тут получается, если у нас 4 ряда в одном раппорте, это 3 раппорта, получается 12 рядочков. Последний и первый наборный 14 рядочков. Это у меня вот 15 сантиметров. Тоже здорово. Почему бы и нет? Интересно получается. Крестики, такой объем небольшой придают, да. Вот эти вот столбики с общей верхушкой тоже интересный элемент придают. Почему бы нет? Единственное, что, как я уже повторюсь, да, вот эти вот окошечки вы можете не окошечками делать, а провязывать вот так же столбиками. То есть все подряд столбики. Ничего сложного, ничего высчитывать не надо. То есть просто вяжете, вяжете и вяжете. Класс? Я думаю, да. Надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, чтобы новинки не пропустить. Вам будут приходить уведомления. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Сохраняйте себе в плейлисты. Вот. Вяжите с удовольствием. Всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.